Добрый вечер, уважаемые телезрители. В прямом эфире информационная программа «Новости». В студии Сулья Азими. Здравствуйте. Сегодня, 30 мая, в Кохи-Вахдат, основатель мира и национального единства, лидер нации, президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон, встретился с представителями науки и образования страны. В ходе своего выступления глава государства отметил, что правительство Республики Таджикистан считает науку одним из главных факторов развития страны, а ученых – огромным интеллектуальным ресурсом общества и создало все возможности для всестороннего развития и улучшения социальных условий работников сферы науки. В ходе встречи президент страны, уважаемый Эмомали Рахмон, дал конкретные указания ответственным лицам и соответствующим структурам по улучшению качества образования в высших и средних учебных заведениях, адаптации сферы образования к современности и другим движущим факторам общества. 30 мая в Кохи-Вахдат основатель мира и национального единства, лидер нации, президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон, встретился с представителями науки и образования страны. Целью встречи является обсуждение результатов предыдущей встречи с интеллигенцией, текущего состояния развития науки и ее перспектив, вопросов повышения уровня изучения естественных и математических наук, формирования технического мышления, поддержки инициатив в области изобретательства, а также качества и эффективности подготовки научных кадров в стране. В ходе своего выступления глава государства, уважаемый Эмомали Рахмон, глубоко проанализировал результаты работы ученых за годы независимости и поставил перед правительством страны и соответствующими структурами конкретные задачи по поиску путей приведения отечественной науки в соответствии с требованиями времени и ее служения на пути развития и прогресса государства. Президент страны отметил, что правительство Таджикистана считает науку одним из главных факторов развития страны, а ученых – огромным интеллектуальным ресурсом общества. Создало все возможности для всестороннего развития и улучшения социальных условий работников сферы науки. Лидер нации, уважаемый Эмомали Рахмон, рассказал о конструктивных целях стратегических направлений правительства Республики Таджикистан и об успешных результатах. Было подчеркнуто, что руководство государства и правительство страны уделяет первостепенное внимание вопросам образования и науки. За более чем 30 лет независимости построено более 3900 общеобразовательных учреждений, в том числе учреждения нового типа, а именно гимназии, лицеи и колледжи, а также университеты и институты. На сегодняшний день проведенная работа свидетельствует о том, что с первых дней образования независимого государства наука и образование занимают центральное место в политике правительства страны, а ученые, исследователи, педагоги и интеллигенция являются созидательной и движущей силой всех сфер жизни страны. Лидер нации, уважаемый Эмомали Рахмон, заявил, что ученые страны внесли ценный вклад в разработку важного государственного документа национальной стратегии развития Республики Таджикистан на период до 2030 года. Они и впредь должны вносить свой вклад в достижение стратегических целей государства, обеспечение устойчивого развития страны, продвижение ее различных отраслей, в частности, создание производственных предприятий, организацию рабочих мест, повышение уровня жизни населения и снижение напряженности трудовой миграции. В продолжении выступления глава государства поручил правительству страны обеспечить эффективную деятельность в области науки и взять под строгий контроль выполнение мероприятий, направленных на достижение этой цели. Правительству страны поручено созданием компетентной комиссии провести всесторонний анализ деятельности всех подразделений Национальной академии наук и Академии сельскохозяйственных наук, в том числе объектов и земель, оставшихся от прошедшего периода на балансе этих структур. Лидер нации, уважаемый Эмомали Рахмон, высказался о необходимости принятия закона о коммерциализации результатов научной и научно-технической деятельности и поручил ответственным лицам и соответствующим структурам принять меры для разработки подзаконных актов, создания необходимой инфраструктуры и эффективной реализации упомянутого закона. Правительство страны и соответствующие структуры получили от главы государства решительные поручения по отбору, воспитанию и расстановке достойных кадров. В ходе встречи президент страны, уважаемый Эмомали Рахмон, дал конкретные указания ответственным лицам и соответствующим структурам по улучшению качества образования в высших и средних учебных заведениях,
адаптации сферы образования к современности и другим движущим факторам общества. Также было сочтено необходимым уделять первостепенное внимание вопросам повышения уровня и качества преподавания, а также учебников. Министерство труда, миграции и занятости населения и Комитету по начальному и среднему профессиональному образованию поручено принять меры по изучению языков, освоению профессий и подготовке молодежи и взрослых, обучающихся в подведомственных им учреждениях в соответствии с внутренним и внешним рынком труда. Лидер нации, уважаемый Эмомали Рахмон, напомнив о сложившейся ситуации в мире с целью сохранения мира и спокойствия, политической стабильности и национального единства в стране, назвал воспитание подрастающего поколения в духе самопознания и патриотизма, патриотической гордостью, уважения к родному языку, истории, традициям, обычаям и национальной одежде важнейшей задачей общества. Глава государства выразил уверенность, что наши ученые, как всегда, выполняя свою миссию перед нацией и государством с высокой патриотической преданностью, внесут ценный вклад в защиту достижений независимости, национальных святынь, укрепление исторической и культурной памяти таджикской нации и достойного представления нашей любимой родины Таджикистана. Была выражена уверенность, что уважаемые ученые, деятели науки, педагоги и интеллигенция своими ценными научными исследованиями и созидательной позицией внесут больший вклад в развитие и прогресс государства. Содружества независимых государств. Также состоялись 25-е заседание Координационного совета по рекламе при Межгосударственном совете по антимонопольной политике и первая встреча руководителей антимонопольных органов государств-членов Шанхайской организации сотрудничества. Участники обменялись мнениями о текущем состоянии и перспективах сотрудничества антимонопольных органов государств-членов ШОС. Уважаемые телезрители, это были все главные новости, подготовленные к этому часу нашими коллегами. Оставайтесь с нами и не переключайтесь.